Великие прання житомирской власти планируют здійснити в громадянский рух патріотичних сил Житомирщины. Не чекаючи закону про иллюстрацию, користуючись чужей існуючою законодательную базу, можно привести до власти порядных людей, уважают русі В памяти нашей небесной сотни и прислушиваясь к словам лидеров Майдана, которые сказали, что необходима пошаговая служебная характеристика каждого, кто хочет теперь войти в новую власть. Мы абсолютно с этим согласны. И готовим такое заявление на сессию. Службовую характеристику, на думку авторов, звернення до депутатов должны надавать все, кто прагне публичности, от члена выполнения до президента. Мы имеем право предложить людям, которые теперь идут в избирательные органы, будь то депутат, будь то выконавчий комитет, будь то міськой голова, будь то депутат Верховной Рады, они обязаны обнародовать свою автобиографию полностью где будет указана и их освита и их до работы. А до работы это служебная характеристика в течение всей жизни человека по тот момент, когда он решил стать публичным. Что ж до силовых, структур, обструкции, которые они поддались за последний час, есть загрозливая. Суспельство должно прекратить такие действия, чтобы не развалить систему взагалі. в целом. У милиции ну, достаточно сил и средств в Житомирской области, чтобы, в общем-то, навести порядок. То есть, ну, только нужна единственная поддержка населения, скажем, морально, прежде всего. І ну й міліції треба на да моє мнення. наразі. Рух патріотичних сил готує низку публічних запитів до розпорядників коштів міської та обласної влади. Результати вивчення використання бюджетних коштів минулою владою обіцяють оприлюднити вже найближчим часом.